Взяв микрофон и сдерживая смех, я вскрикнул, уподобившись мерзавцу. А эту женщину любил я меньше всех! И указал на брошенную пальцем. Она стояла посреди толпы. Толпа смеялась, потирая руки. Я видел, как меняются черты ее лица от поглотившей скуки. Я наблюдал спокойный, добрый взгляд. В глазах ее блуждало безразличие к безумцам, что кусают и шипят. Я уменьшился от этого величия. Ушла она под угасавший смех больной толпы. А я стоял и мялся. Ведь эту женщину любил я больше всех. Но по сей день я и в этом не признался.